ты! Че пинаешься? Пинаются тут. Положи на место. Не положу. Ты мне нравишься. Сметану здесь не бери. Разбавляют по-черному. Я бы на твоем месте сказал спасибо. Че это я должен говорить спасибо? Ты меня сам подобрал. Я не навязывался. Але, хоп, и ща, и раз. Але, хоп, але, хоп. Ты кто такой мне указывать? Ты мне никто. Уважаемые зрители, еще не так давно на помойке. Овация, 2 обморока. Сам видел. Публика чуть не передохла. Кого ты со сцены тянул за хвост, как дохлую крысу, а? Вот еще раз потянешь за хвост с арены, выступать не проси. Почему у меня не тикает? Нечем тебе тикать. Зато звенит. Ты меня смотал, а меня все любили. Дурак. Сделай из меня человечка маленького, а я потом вырасту.
говорится, спасибо этому дому, только вы нас увидели. Адьё. Нам пора. Ты меня на руках носить должен. Ну-ну, ладно. Я продержусь. Я тебя ненавижу. Ты развил во мне потребности. Я полюбил колбасу и сметану. Ты же у меня еще маленькой, дурачок. Старенький ты у меня, а на улице мороз. Еще погладь. Это ты? Да, я тут, это, вот так вот, ну, в общем... А обратно не можешь?